пропавшего в Свердловской области Ан-2 все больше становятся похожими на детектив. С момента его исчезновения прошел уже почти месяц, но ни сотрудники МЧС, ни добровольцы, ни журналисты, ни даже губернатор, лично принявший участие в поисках, не нашли ни людей, ни обломков борта. Поиски ведутся одновременно на земле, с воздуха и под водой. Но кукурузник сам как будто в воду канул с того момента, как поднялся в небо с аэродрома Серова с 13 пассажирами на борту. За месяц поисков происшествие обросло подробностями. Установили, что 50-летний пилот Хадиб Кашапов за деньги катал на самолете желающих. Нашли на аэродроме несколько рюмок и бутылку из-под настойки, допросили родных и знакомых. Но так и не приблизились к разгадке. Из-за этого исчезновение борта стали связывать с мистикой. Кто-то пустил слух, что самолет сбили ракетчики секретной военной базы, спрятанной в тайге. А экстрасенс из Казахстана прислал письмо в оперативный штаб с требованием обследовать зловещий перевал Дятлова. Там полвека назад погибло 9 студентов, и тайны этих смертей не раскрыты до сих пор. Но пока люди гадали, ученые уже предоставили научно доказанную информацию. Оказалось, что места, где пропал Ан-2, по-настоящему аномальные. В районе горы Канжа, где, скорее всего, заблудился самолет, погода меняется в течение нескольких минут. Из ниоткуда могут возникнуть тучи. Этому виной артезианские ключи, которые бьют из глубины горы. Также из-за залежей руды в Конжаке компасы меняют направление, и пользоваться ими становится невозможно. Внутренний компас человека тоже расстраивается. Возникает дезориентация в пространстве, головная боль, поведение становится неадекватным. Все эти факторы могли сыграть свою роль в исчезновении людей. Общая площадь поисков составляет 160 квадратных километров. Этого хватит на 3-4 года работ, но делается все, чтобы ускорить процесс. На место для консультации уже вызван почетный полярник России Геннадий Чурин. Он направляет группу в особо подозрительные районы.